В мирной жизни вы тоже не военный человек. Вы преподаватель Днепропетровского государственного университета внутренних дел. Более того, вы кандидат исторических наук. Преподаете политологию. Абсолютно уверен в том, что и нашим зрителям очень интересно узнать о вас больше. Не було ні, жодної пари, щоб він не сказав про свою гордість за нашу батьківщину. І нас він навчав э, перш за все любити нашу країну, пообщатися з ним, ну сразу заряджаєшся позитивною енергією, потому що такий чоловік іменно скрытою душою. Першу чергу ну, которым не совсем присуще поняття війна. ситуации, переиначить самого себя перестроиться. Його коронна фраза застягнутись на принципи. Людина, яку неможливо зламати, неможливо примусити говорити пошепки, чогось боятися або втратити власні переконання. спокойность, природность, вот это то, что его отличает. Он такой у нас в жизни, и таким он остался и на войне. Броня, броня, я доцент, ты слышишь прием. Формально, да, я командир, но я себя среди них не выделяю никоим образом. Там все строится на самовыручке. Там, как пальчики на кулачке, да, один ты разожмешь, все остальные пальчики сами тоже расползутся или их поражимают. Знаете, эта война, она изменила многих украинцев. Но мне кажется, что именно такие люди, как Кирилл, он изменили Украину. Желание жить. Наверное, это вот единственное, самое преодолевающее все чувство, которое ты ощущаешь в бою увидеть не там, не знаю, темные стены обгоревшие подвала, либо там здание терминала разбитое, разрушенное, не там погоревшую побитую технику, а видеть нормальный прекрасный мир с там, гуляющими, бегающими детьми, с радующимися людьми. Вот это вот, наверное, и мотивировало больше всего всех. Мне кажется, он стал оценил то, насколько мы важны для него понял, что мы та стена надежная, которая всегда перед ним, которая рядом с ним. Сыночек, он очень гордится папой. Мечтает считает стать таким же, как папа, сильным, отважным. Чтобы им тоже гордились. Вы служили в армии? Нет. Военная кафедра помогла. А какая у вас зона ответственности в Донецком аэропорту? Новый терминал. Вы сейчас на ротации? Ну, мы сейчас в отпуске, поэтому тяжело сказать, насколько ротация это ротация. Это, да? да. Спите нормально? Катенька, третий месяц возим твое письмо. Мы его получили, и он с нами ездит в танке. Донечка моя Донечку. Коля! Я нахожусь в Донецком аэропорту. Привет из Донецкого аэропорта. Мы будем держать, держать и держать. И потом еще будем дальше проходить. Жди папу, папа скоро приедет. И слушайся маму. нормально нет вы знаете насколько я с ребятами общаюсь вот со своими же ни одного черни от одного человека я не услышал того чтобы человек спал спокойно нет все воюют во сне да воевывают, просыпаются слышат звуки техники стрельбу война изменила взгляды на жизнь конечно конечно на самом деле, действительно, много разговор, идет разговоров да, о том, что ну, ценности там разные, это там материальные и тому подобное. Сто процентов могу сказать, это все мишура, ничего не стоящее. Если есть ты рядом с тобой есть ну, люди, которые, скажем так, тебе никогда не дадут упасть, да, тебя всегда поддержат, либо это там, пацаны в аэропорту, либо это дома э, твоя семья, но ну, вот это вот то, ради чего стоит жизнь, жить. Все остальное не стоит ничего. Вы наверняка общаетесь с местными жителями там, в зоне АТО. Там, например, нормальное явление, когда люди вообще ну, не понимают то, же, что происходит. То есть, это происходит у них на земле, да, ну буквально у них в доме. И они не понимают, что происходит. То есть осознание того, кто виноват, да, и как в этой ситуации быть, что делать, нет. Можно сказать сто процентов. Вот. Но при этом мне не довелось услышать ни разу ни от одного человека там, что виноват я. Вот в чем беда, понимаете? Корни всех своих проблем нужно искать в себе. Тогда и проблем станет меньше.